вот и все. 11 лет как один год, как один день. Мы, как корабли в открытое море, направлены взоры, и из гавани отправляемся в путь, сворачивать горы, сворачивать горы, сворачивать горы. Улыбка на лице, робость во взгляде на фотографии с 1 сентября в 1 классе на меня смотрит 6-летний мальчик, а все вроде бы так хорошо начиналось. Последний звонок, ты пришел, а на руках лишь фото, на которое я так мило смешон. Да, время летит быстро, порой настолько быстро, что обгоняет даже мысли. Сколько б ни прожил, но до сих пор я не знаю. Скажите, почему хорошего много не бывает? Почему хотел взрослеть, а сейчас тянет обратно с Аней Земцовым? По старинке сесть за первую парту, школа не второй дом, она важна как первый. Здесь учат отличать друзей от друзей верных, и мне всегда короткими казались перемены, но никак не мог представить, что покину эти стены. Как корабли в открытое море, направлены взоры, и из гавани отправляемся в путь, сворачивать горы, сворачивать горы, сворачивать горы. Не будет Леха подвозить до дома на мопеде. Странно, не взрослый еще, да и уже не дети. Что ждет нас там, в этом необъятном мире? Он так же сложен, как для первоклашки умножить на 4. Не будет одной команды, наш класс уже не вместе. Судьбу каждого решат лишь баллы на финальном тесте. И понеслась суматоха, звонки, документы. Вчера еще школьники, а сегодня абитуриенты. Обещаем учителям, будем приходить почаще, но некогда, да и боимся быть навязчивыми. Годы пройдут, эпохи поменяются, а новые первоклашки все так же робко улыбаются. Спасибо физрукам, спасибо тебе, спортзал. Сколько выиграли мы здесь, сколько я тут забивал, и мне всегда короткими казались перемены, но никак не мог представить, что покину эти стены. Как корабли в открытое море, направлены взоры, и из гавани отправляемся в путь, сворачивать горы, сворачивать горы, сворачивать горы. Наталья Викторовна, спасибо за походы в театры. Внутри отпечаток оставил спектакль «Петля». И чтобы быть мужчиной, мало им только родиться. Вы объяснили, что такое честь и как важны принципы, и как важно быть отзывчивым и добрым. Все ваши советы подтвердились жизненным опытом. Мы расстаемся, чтобы встретиться снова нашей компанией у стен родной школы. Будет всегда что вспомнить болтовню на задних партах, радость тяжелым победам на веселых стартах. И пусть не всегда ветер дул нам в паруса, но наш корабль шел вперед с верой в чудеса. Память бесценна, это то, что сидит в сердце. И забыть школу значит забыть себя и свое детство. И мне всегда короткими казались перемены, но никак не мог представить, что покину эти стены. Мы, как